Лето бабье. Итак, сказка. Мама дорогая. 73-я. Прошу прощения, не написала. Да, здорово. А моя первая любовь стала игроманом. Я узнала это от его очень близкого друга юности. Уже вот, после 30 лет. Я влюбилась, можно сказать, из благодарности, не ожидая этой глупости. Он был старшеклассник и учился в школе напротив. Я бегала туда к матери, она была школьной буфетчицей. Потом подружка мне рассказала, что именно там он меня и приметил. Представь, взрослый парень, и я пигалица, вечно снующая туда-сюда, не имеющая места. Короче, после 8 класса нас заговорщики познакомили, моя подруга и его друг. Мы вечерами гуляли, ходили на танцы, болтали ни о чем. Я и он никогда не оставались наедине. Я боялась поцелуев и объятий, как огня. Провожали они вдвоем меня. Осенью я уехала учиться и только там поняла, как я влюбилась в него. Строчила каждую неделю письма, упаивая каждую строчку своим чувствами. Однажды я неожиданно приехала на пару дней, на дискотеке увидела его с другой девушкой. Я ревела всю ночь, оправдывая его своим отсутствием, тем, что я еще мала для него. Искала, находила все новое оправдание, чтобы только не испачкать его в предательстве. Через пару деньков его друг рассказал, как он читал мои письма и посмеивался. Я с горечью это рассказала своим подружкам, и они научили меня, как не думать и не терзаться. Нужно представлять все его недостатки и высмеивать их для себя. Я уехала на учебу, еще писала ему, но время незаметно меня успокоило и освободило. Сейчас я с умилением вспоминаю ту себя наивную дурочку, которая училась лелеять свои чувства и беречь их. Я благодарна жизни за то, что она мне дарила, потому как такие подарки – редкость. Вот сколько их людей, как пустые коробочки или набитые разным хламом, что гремит внутри них, заглушая шепот собственной души. Я умею любить, и быть любимой тоже умею. Все это благодаря моей юности. Так что мы с тобой счастливчики, Федор. Ты права, ягодка. Я ведь только сейчас это понял. Спасибо тебе. 20:41, 15.11.19 год. Продолжение следует.